Привет, ребята, вот, сегодня мы открываем пластилин Лего. Play-Doh Sweet Shop называется. Так, собирай, как должно что стоять. Куда этот шприц нужно устанавливать? Все, ты формочки установил? Разверни ко мне Play-Doh. Да, я тоже посмотрю. Хорошо? Угу. Теперь еще формочки, да, наверное, надо установить? Ева ложечку нашла? Вилочку, да? Ням-ням-ням. Доченька, вкусно тебе? Нет, сынок, потоньше ее нужно сделать, тогда она войдет. Тоньше, тоньше сделай. Ну-ка, вставляй. Туда вставляй. Сердечко сначала сделай все. Подожди, ты крем рано начал делать. Сердечко сделай. Теперь делай крем. Выдавливай. Получился кексик? Классный. Ну-ка, что у тебя тут еще получилось? И еще будем печеньки делать какие-нибудь? Сладкие? Ну, давай делаем. Какие вкусные у тебя пироженки получились. Ну что, будем собирать? Все будем собирать? Ну, собирай. Не хочешь больше играть? Ну, играй. Ева. За коробкой. Так, что у нас было в этом наборе? Давайте-ка посмотрим. Была вот такая брошюрка. Так, интересно, вот так раскладывалось. Что можно сделать, как можно сделать, да? Так, еще была вот такая вот. И еще одна брошюрка, как все это собрать.
Классно. И вот такое руководство пользователю, да? На всех языках. В наборе 4 баночки, 170 грамм. В общем, можно сделать много всего вкусного. Да? Детям понравится он. Ставь лайк и подписывайся на наш канал Супер Ева. Всем пока! Пока, Ева, пока!